Всем привет! Меня зовут Дарина, и добро пожаловать на мой канал. Сегодня у нас с вами очень необычное видео для моего канала, но я надеюсь, что вам понравится. Сегодня у нас реакция на клип BTS Yet to Come. Это камбэк. Я очень извиняюсь, на качеле вышла посмотреть, да. Поэтому меня слегка трясет. На часах 6:42. Совсем скоро у нас выход клипа. Я немного нервничаю, но все в порядке. Я проснулась в 5:50, чтобы успеть накраситься, позавтракать хотя бы маломальски. И я очень беспокоилась за то, как я поставлю штатив. Но все нормально, вроде стоит, слава богу. Вот. Поэтому пение птичек, природа, свежий воздух. Как думаю, то, что у нас камбэк сегодня, просто трясет слегка. Все нормально. Все хорошо. Всем пока. Was it honestly the best? Cause I just wanna see the next 부지런히 지나온 어제들 속에 참 아름답게 Yeah, the past was honestly the best But my best is what comes next I'm not playing now for sure 그날을 향해 숨이 벅차게 You and the best moment is yet to come Moment is yet to come Yeah 다들 언제부턴가 말하네 우리 최고라고 온통할 수 없는 news 이제 무겁기만 해 노래가 좋았다고 그저 달랠 뿐이라고 Promise that we'll keep on coming back for more 너의 마음속 깊은 어딘가 여전한 소년이 있어 Moment is yet to come, yet to come 당신은 꿈꾸는가 그 길의 끝이 무엇일까 Moment is yet to come 모두가 숨죽인 밤 우린 발을 멈추지 않나 Yet to come We're gonna touch the sky For the day we die Moment is yet to come 자 이제 시작이야 The best yet to come 언젠가부터 붙은 불편한 수식어 최고란 말은 아직까지 난 간지러워 난 말야 강음하다 좋은 걸 여전히 그때와 다르게 별로 아마 다른 게 별로 없다면 you say so the lie 난 변화는 많았지만 변함은 없었다 해 어느 샷도 매 순간이 새로운 트레서 지금 난 마치 그 세상 그때 나처럼 아직도 배울 게 많고 나 인생 채울 게 많아 그 이유를 물어본다면 내 심장이 말하잖아 We ain't about it 이 세상의 기대 We ain't about it 최고란 기준의 스택 We ain't about it 원감각 꼭 수많은 trophy We ain't about it Dream and hope and going forward So about it 긴긴 원을 돌아 결국 또 제자리 Back to one 너의 마음속 깊은 어딘가 여전한 소년이 있어 Moment is yet to come, yet to come 당신은 꿈꾸는가 그 길의 끝이 무엇일까 Moment is yet to come 모두가 숨죽인 밤 우린 발을 멈추지 않나 Yet to come We're gonna touch the sky For the day we die Moment is yet to come 자 이제 시작이야 The best yet to come The best Cause I just wanna see the next 눈부시게 지나온 기억들 속에 참 아름답게 Yeah, the past was honestly the best But my best is what comes next Never seen it take more 그날을 향해 또 You and the best moment is yet to come
кто жив. Видите руки? Это просто... Боже, я так долго... Так что это потрясающе, я могу все. Я всю реакцию сидела вот так. Там столько отсылок. Они чудесные, я могу все. Ну, давайте немного обсудим то, что мы только что посмотрели. Ну, скажем так, песня мне понравилась. Реально очень клевая песня, мне прям в самую душу и в самое сердце. Клип — это просто отвал башки, отвал всего. Клип просто... Я не могу. Всем привет, всем пока. Я уже прям супер сильно хочу пересмотреть этот клип еще раз, переслушать песню в наушниках нормально. Я армии 2 года, 2 года, и, соответственно, в кей-поп я тоже 2 года. Я из тех людей, кому сегодня нравится это, завтра то, послезавтра вообще другое, третье. А BTS я никого так именно из интернета так долго не любила. Я очень надеюсь, что эта любовь продлится очень-очень-очень-очень-очень долго. Буду растить детей, внуков и такая, зай. Смотри со мной клип, хочешь? Нет, не хочешь? Тебе нет выбора, лапочка моя. В общем, это, ну, это не 10 из 10, это миллиард из 10. Это миллиард, ой, боже, я же сейчас еще песни слушать. И я просто шокирована, сражена наповал. Я послушала все песни, и... Нет, я точно зареву! Я точно зареву! Серьезно. Я не сомневаюсь, что сегодня в какой-то час меня просто разнесет, и я просто буду реально реветь. Особенно под For Youth, а потом буду успокаиваться под Yet to Come, а потом буду орать о том, какой мир потрясающий под Run BTS. Буду бегать, крушить дом. Все, ребят, всем пока. Мне кажется, у меня эмоции ярче от того, что я музыку послушала, чем от клипа. Какого фига? Давайте обсудим музыку, хорошо? Давайте обсудим песни. Yet to Come. Хорошо, давайте обсудим заглавку. Боже, у меня мурашки. Я только что ее послушала. Я сначала послушала Run BTS вот в наушниках, послушала Run BTS, потом For Youth, и потом Yet to Come переслушала. И Yet to Come просто... Я не могу. Это вот под эту песню у меня всплывают огромное количество моментов за 2 года, и дарит такую огромную надежду на светлое будущее, я не знаю. Мне так хочется сильно их обнять. For Youth. Песня для слез. Песня пореветь. Там сэмпл из Young Forever, и начало For Youth — это Young Forever. Где армии пели вместе с BTS. Всем пока. Всем пока. Каким образом я еще жива, я без понятия, но держимся молодцом и огурцом. Да. Run BTS. Run BTS, женись на мне, пожалуйста. Это песня. Что-то мне подсказывает, что кое-кто будет переслушивать эти 3 песни на протяжении всей своей жизни, каждую минуту, каждую секунду. Любопытно, кто это. Я уже надоела абсолютно всем, всей своей семье. И вечно говорю маме: мама, боже, ты посмотри, они же такие классные, чудесные. Маме тоже они, кстати, нравятся. Она это успешно... Ладно, она это не скрывает. Но все-таки вся моя семья прекрасно приняла это, и, ну, мое увлечение, и я безумно счастлива. Хочу прикрепить себе в уши эти песни. Все, вот теперь, наконец-то, завершающие слова, заключительные. Я дичайше рада, я безумно счастлива и дико довольна. Все, краткое задержание. Я могла бы так долго не распинаться, сказать эти слова. Ну ладно. Камбэку поставлю
миллиард миллионов из 10 клипу, песням. Я очень надеюсь, что вам понравилось это видео. Если не понравилось, то ничего страшного, бывает. Обязательно поставьте лайк, дизлайк, неважно. Напишите комментарий, что вы думаете об камбэке. Ладно, у меня, к сожалению, нет прям такой классной заключительной фразы, поэтому скажу только: любите себя, берегите своих близких, родных, слушайте и станьте Бантан, обязательно переслушайте весь альбом еще раз, поностальгируйте, возможно, познакомьтесь с дискографией, если вы прям недавно присоединились к фандому. А я пошла все переслушать, пересматривать. Всем пока!